Сейчас я буду подпевать очень сильно, очень сильно. Hare Krishna, Krishna Krishna, Hare Hare, Hare Rama, Rama Rama, Hare Hare. Hare Krishna, Krishna Krishna, Hare Hare, Hare Rama, Rama Rama, Hare Hare. Hare Krishna, Krishna Krishna, Hare Hare, Hare Rama, Rama Rama, Hare Hare. Haribol. Я уже слышал этот голос, красиво поет, молодой вроде голос. Кришна Кришна, Харе Харе, Харе Рама, Рама Рама, Харе Харе. Hare Krishna, Krishna Krishna, Hare Hare, Hare Rama, Rama Rama, Hare Hare. Очень молодой голос. Не знаю я этого правду, но я это слышал голос. Hare Krishna, Кришна Кришна. Я хочу посмотреть, кто это поет. Сейчас посмотрим. Ну, голос очень красивый. Сейчас
Pode aproximar. Хочу снять персоньора. Хочу посмотреть, кто поет. А можно посмотреть? Так, сейчас чуть-чуть. Андрей, Hare Hare. Hare Krishna, Hare Krishna, Krishna Krishna.